Сегодня я вам открою секрет. Молодость! Да что вы думали? Я имею в виду молодости молодой картошки. Картошка молодая, нужная, чтобы сохранилась все свои качества молодости. Поэтому мы сегодня сделаем величайшее молодой картошкой с псевдо жареной песто. А что это такое? Сам не знаю. Это же эксперимент. Давайте вместе его приготовим. Мы берем нашу уже сваренную, еще молодой картошкой, оставляем кожуру, оставляем все, режем на пополам, вот так, чистим чеснок, чеснок один, чеснок два, как обычным, пупочек отрезаем, давим, а все. Берем руколу, немножко подрезаем вот так, чтобы было проще потом съесть грецкие орехи. Тоже немножко подавим. Полная катушка оливковым маслом. Картошка очень хорошо подходит с песто. Вы захотите делать еще картошку такую, вы можем взять песто или самым делать песто, как я вам научил еще тогда-то давно-давно. Не помните? Это потому, что вы не подписались на мой канал. Нажмите на эту кнопку и посмотрите предыдущую историю. Там будет величайший рецепт генуэзской песты. Добавляем картохан, мощнейший картохан, соль, перес, Разломаем эти шарики молодые. Добавляем чистый чези чтобы тоже жарился вместе. Грецкие орехи. Мы до этого не обжарили. Обжарим его здесь. Дальше рукола. Выключаем Пармезан. Легкое добавление. Красота! Секрет молодости картохи раскрыт. Вам понравился молодая картоха с руколы? Поставьте мощнее лайк. Прокомментируйте, с чем мы еще вы хотели увидеть молодую картошку. Кстати, не забудьте, что рукол очень вкусно в сыром виде, как все едят. Ну, это вкуснейшие, жареные, бареные, во фритюре. Ох, очень вкусно. Так что никогда не выбрасывайте старую руку, она всегда пригодится. И она всегда прекрасна и украсит все ваши мощнейшие Все, пока.